Сердце у нее колет. Столько бухать, неудивительно. И говорит, муж у нее есть. Это тот Гром, который вчера еще был женихом, сегодня ее бросил тут в прямом эфире. Муж у меня есть, говорит. Ой. Привет, привет. Ну, сейчас думаю, что пойдет. Не могу курить хочу. А зад поднять и в магазин сходить не судьба, так и будет стонать. Можно подумать, сигареты появятся. Ой, минералочка волшебная, которая вчера до состояния рис нахлебалась. Какой-то Игорь Кушманцев пишет, покажи личико-то. Не знает мужик, чего его ждет-то. Зачем? Я свой личик никому не показываю. Никому. Она личико уже свое никому не показывает. Да капец, все томлят. Я вообще в шоке. Было 2 пачки сигарет. Куда делись, я вообще не понимаю. Пиздец полный вообще, блядь. Ну, 2 пачки сигарет. Вчера курила, как слепая лошадь. Набухалась и только и бегала курить. Ну и сегодня остальное добила. Или она хочет 2 пачки иметь, бухать, и чтобы они на утро целые были. Мастер, блин. Да, замужем. Нет, не курит. Вот именно то, то, что я курю только одна. Блин, куда сигарету делать? Я сейчас думаю, что пойдет. Привет, привет. Нет, нельзя. Муж не разрешает. Муж не разрешает. Какой муж? Боже мой, какой он брехливая. Да, почти замужем. Почти замужем. Да нет, там. Я вот где-то вот курила. Вот здесь вот где-то. Не могу уже. Я сейчас думаю, что пойдет. О, 58 человек. Успехи. 58 человек ее смотрит. Близят, близят. Так. Витюшка тут. Витюшка, Уже пора просить донатить, чтобы на сигаретки, да на шарданы в тетрапаке. Витюшка. Блин, я курить хочу. Привет, привет. Нет, она не курит, она не ходит с сигаретами. Я хожу с сигаретами своими. Куда ж всех дело, куда?